Салам алейкум, дорогие друзья! Я вас приветствую на моем канале Хабар ТG. Итак, раньше во всех крупных исламских городах были возведены обсерватории. Некоторые из них существуют по сей день. В этих обсерваториях мусульмане проводили многочисленные исследования в тех или иных отраслях науки. Те открытия, которые мусульмане там совершали, стали источником вдохновения для западных ученых, таких как Галилей, Бруно. Мало кто знает, что мусульманские ученые усовершенствовали астробилию. Это инструмент для определения места расположения звезд, а также измерения между ними расстояния. Был такой ученый по имени Зеркали. Родился он в 1029 году, умер в 1087 году. Так вот, его изобретением в то время было самое удобное и самое точное – астрология. Все мы сейчас знаем, что Земля круглая и что она вращается вокруг своей оси. Так вот, мусульманские ученые раньше европейцам высказались о том, что Земля имеет шарообразный вид. А такой ученый своего времени, Бируни, сказал, что Земля вращается вокруг своей оси и вокруг Солнца. Свои исследования Бируни проводил в Индии, где он смог вычислить площадь поверхности Земли. Метод его вычисления до сих пор существует, и в Европе называют его правилом Бируни. Еще один ученый-мусульманин Аль-Фергани, о нем вы, скорее всего, слышали. Вы представляете, все его наработки, открытия практически 700 лет использовалось в Европе в качестве учебного пособия. По астрономии это человек, который открыл существование пятен на Солнце, великий астроном своего времени. Если вы знаете, что такое уголь азимута, по нему измеряется яркость и место, где расположение звезды, и если вы думаете, что уголь азимута нашли европейцы, то вы ошибаетесь. Это сделал Джабир ибн аль-Афлав, еще один мусульманский ученый. Астроном XII века, и для сравнения к тем же результатам, что и Джабир ибн Афлав, только через 300 лет пришел германский ученый Рижентан. По этой причине не забудьте подписаться на мой канал и пишите в комментариях, что вы об этом думаете.